Важное событие для таджиков, которое произошло. Досмотрите это видео до конца, и вы узнаете то, что определенно порадовало многих. Подписывайтесь на обновления, и точно будете в курсе всего самого актуального. Таджикистан и Кыргызстан определили еще 17 километров линии государственной границы. Об этом сообщается на сайте МИД Таджикистана. Соглашение было достигнуто в ходе проходившей с 1 по 6 декабря 2022 года в кыргызском городе Баткен очередной встречи топографических рабочих групп правительственных делегаций Таджикистана и Кыргызстана по делимитации демаркации таджикско-кыргызской границы. В ходе встречи стороны выполнили проектное описание прохождения линии таджикско-кыргызской государственной границы общей протяженностью почти 18 километрах. И в целях продолжения работ согласовали план-график встреч на 2023 год. Говорится в опубликованном 7 декабря сообщении внешнеполитического ведомства Таджикистана. На какой именно территории описана линия границы, не сообщается. В сообщении МИД только отмечается, что встреча прошла в дружественной атмосфере и в духе взаимопонимания. Очередная встреча топографических рабочих групп состоится в Таджикистане. Как вы относитесь к такому решению? Некоторые считают, что это очень мало за один раз, а другие радуются, что хотя бы 18 километров они все-таки описали. А Таджикистан и Кыргызстан не могут решить пограничный вопрос уже более 30 лет. Около 400 километров границы протяженностью свыше которая протяженностью свыше 900 километров, до сих пор не определены. Неопределенные участки госграницы между Таджикистаном и Кыргызстаном являются основным фактором напряженности между Душанбе и Бишкеком. Из-за неопределенности границ часто возникают небольшие масштабные конфликты. За последние 2 года жертвами военных противостояний стали сотни граждан Таджикистана и Кыргызстана. Самый кровопролитный конфликт на таджикско-кыргызской границе произошел в сентябре этого года, когда с обеих сторон погибли десятки человек, сотни получили ранения. Душанбе и Бишкек предъявляют взаимные претензии об акте агрессии и вторжении на свою территорию. Причем свои действия каждая сторона интерпретирует как защиту суверенитета и территориальной целостности. Если не решим сегодня, то, возможно, в будущем прийти к такому выгодному соглашению нам будет трудно. Президент Кыргызской республики Садыр Жапаров на состоявшемся недавно в Бишкеке народном Курултае заявил, что Кыргызстан и Таджикистан достигли предварительной договоренности по границе. По его словам, документы по границе будут подписаны в ходе поездки таджикской делегации в Кыргызстан. Ранее Садыр Жапаров, выступая в парламенте, отметил, что до Нового года руководство страны планирует решить приграничные вопросы и с Таджикистаном. Мы должны жить в мире и согласии с 4 соседними странами. Ни один солдат на границе не должен больше гибнуть, сказал тогда президент Кыргызстана. Если оставим вопрос на потом, тогда, возможно, не за 19 тысяч гектаров прольется кровь, а за 1 сотку земли. Сколько человек уже погибло из-за приграничного вопроса за 30 лет? Мы не отдаем земли, а наоборот, возвращаем отданные участки. Как вам такая ситуация? Как вы думаете, как она будет развиваться? У нас пока на этом все. Оцените наши видео подпиской и лайком. До скорой встречи.